Ребенок не пустой сосуд, который мы должны наполнить, а факел, который мы должны зажечь. Наталья Юрьевна, здравствуйте. А я хочу взять интервью для школьной газеты «Гимназист». Можно? Хорошо, Настюш. Есть мудрое изречение. Все мы родом из детства. Мое детство связано с любимой школой номер 4. Я пришла сюда в первый класс в 1975 году. Да так и осталась здесь. Я стараюсь относиться к ученикам так, как отношусь к своим собственным детям. Горжусь ими. Это люди, которые заставляют меня идти вперед. Они радуют меня хорошими результатами на Олимпиадах, высокими показателями ЕГЭ. Мои ученики поступают в МГУ, ГИМО, Плехановку, другие престижные вузы на бюджетные места. Дорожу тем, что со многими выпускниками мы часто встречаемся, общаемся, просто дружим. Чтобы быть хорошим преподавателем, нужно любить то, что преподаешь, и тех, кому преподаешь. Учитель должен учить детей с желанием. Поэтому плох тот учитель, который вновь и вновь искренне не переживает вместе с детьми их открытия. Я понял, я смог, говорит ребенок, и смотрит на учителя. А в этот момент решается судьба педагога. Отдаст ли этот ребенок ему свое сердце? Улыбаются ли глаза навстречу ему? И вот оно свершилось. Ребенок признал в учителе друга. И именно здесь начинается самый настоящий труд. Дети не прощают измен. Поэтому надо работать над собой ежедневно, ежечасно, чтобы соответствовать высокому званию учителя. Самое страшное для меня – опоздать в профессии. Самое главное – то, что я мама, и то, что я учитель. На вопрос «Где работает твоя мама?» Моя 10-летняя дочь с достоинством и гордостью громко отвечает: «Моя мама – учительница, и я этим горжусь. Я счастливый человек. Я счастлива, потому что я занимаюсь любимым делом». Юрина отлично владеет навыками моделирования и текстурирования. Вот, например, работа «История швейной машинки Зингер» или же «Виртуальный музей Циолковского» стали лауреатами первой степени всероссийского конкурса «Юность, наука, культура». Наталья Юрьевна – замечательный учитель. Она воспитывает в нас патриотические чувства. Отзывчивый человек. Уроки все всегда интересные и запоминающиеся. Она не только квалифицированный учитель, но и также понимающий и хороший человек. Современному миру нужны яркие личности, нужны талантливые учителя. Серость порождает серость, огонь зажигает огонь.